5 модов для Dwarf Fortress. Мод перерабатывает текстуру всех камней в игре. Для игры, в которой сделан акцент на копании, это просто must-have мод. Мод от того же автора, улучшения коснулись панелей и кнопок. Надеюсь, в следующих патчах разработчики добавят возможность сделать полные скины для интерфейса. Мод изменяет изображение гравировки. Теперь ваши дворфы не будут ходить по портретам предков. Мод отлично пойдет тем, кто играет за сторонние расы. Мод изменяет стены в игре, делая их более объемными, как в старых RPG. Изменения коснулись как натуральных, так и искусственных стен. Мод исправляет баг, когда дворфы не могут надеть ботинки при назначении униформы. Также существует версия мода, которая затрагивает перчатки. Ссылки на все моды вы найдете в описании.